Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы зашли на мой канал, что вы со мной, за вашу невероятную и теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон. Давайте сегодня узнаем, какие судьбоносные события уже у вас на пороге. Что вас ждет и что с вами будет. Загадайте, пожалуйста, на себя и на судьбоносные события. Давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, действительно на пороге. Мужчина на пороге, на коне мужчина. Так, смотрите, какой чудесный знак. Здесь мужчина на коне. Очень успешный мужчина. Если вы, мужчина, смотрите мою отсыпку, это ваш успех. Это ваш конь. Это вы такой крутой с левой стороны едете в центре рисунка. Это успех на работе, это успех в делах, это признание. Это какая-то очень крутая должность, либо суперский контракт. Вы на коне. Если вы женщина, то это встреча, либо знакомство с невероятным красавчиком. Красивым, успешным и страстным. Давайте уже говорить как есть. Даже если вы в паре, даже если вы в браке, все равно вот идет встреча. С этим человеком вы можете вместе посадить дерево, потому что он дерево с собой везет, он вам будет предлагать, говорить: давай-ка вместе с тобой сажать деревья, посадим наше семейное дерево, будем вместе. Как искушение идет. Смотрите, для одних это искушение, а для других это действительно шанс. Шанс наконец-таки наладить свою личную жизнь. Событие судьбоносное, но как вы распорядитесь этим событием, зависит только лишь от вас. Если вы женщина, если вы мужчина, то, как говорится, деваться некуда. Будете на коне, будете успешны, и у вас все получится. А вы, девочки, подумайте, женщины, подумайте. Здесь как-то нужно будет очень быстро принимать решение. Очень быстро. Он вас, мужчина, который появится, он будет вам как-то очень быстро все предлагать. Быстро предложит свидание, быстро предложит что-то большее, быстро позовет вас замуж. И нужно будет, соответственно, реагировать. Он очень горячий, и он ждать не будет, потому что вы для себя понимали. Я не вижу его как любовника, хотя если вы будете вместе, то да, у вас будет любовная связь. Больше он мне идет как шанс, возможность на то, чтобы счастливой в жизни стать. Выбрав его и ускакав с ним куда-нибудь туда, где всходит солнце, либо где прекрасно, где хорошо, вы станете счастливой. Но нужно будет как-то очень быстро решать, либо это очень все быстро будет происходить. Очень часто так бывает, что девочки, женщины, они обросли родственниками, подругами, друзьями, своими интересами. И очень сложно поменять жизнь. Очень сложно в один момент отказаться от всего того, к чему ты привык, что, как говорится, нажил за долгие годы. Но этот мужчина, он ждать не будет. Девчонки, это шанс, это возможность стать счастливой. Его конь практически уже копытцем в вашу дверь стучит. Не сегодня, а завтра, в течение нескольких дней у вас идет встреча с таким крутым мужиком. Встреча либо знакомство. Если честно, у некоторых отыграется, что с этим мужчиной вы когда-то были знакомы. Либо, как случайное знакомство произошло, вы как друг друга увидели, он походил, подумал, влюбился, и за вами, смотрите, на коне едет. На самом деле, очень классный знак. Так, дальше. Здесь у женщины отрастают волосы. Дорога, это дорога. Возможно, с ним дорога. А возможно, командировка дальняя. А возможно, поездка в путешествие, отдых. Отрастают длинные волосы. С правой стороны
То есть это приятное, и здесь никаких проблем у вас не будет. Так, еще с каким-то необычным человеком вам по судьбе встретиться. Человек произведет на вас неизгладимое впечатление. Сразу хочу сказать, этот человек будет с вами, ну не то чтобы зол, не то чтобы груб, но как-то вот жестко вам на что-то откроет глаза. Без всяких обиняков, без всяких, там, знаете, стеснений, хорошего тона, этих светских манер. Вот прям в лоб вам будут говорить правду, как она есть. Где вы правы, где вы не правы, что вам нужно, что вам не нужно. Ну, если честно, встреча вам сначала не понравится. А потом посидите, подумаете и скажете, блин, ну вот же оно. Вот если бы он мне так в лицо не сказал, либо она в лицо не сказала, я бы ничего так и не поняла. Человек — мотиватор от Бога. Здесь не только глаза раскроет на то, что вы делаете неправильно, правильно, но и даст вам очень крутую мотивацию по жизни, которая вас вот прям подстегнет. Дальше некуда. Благодаря этому человеку вы и сами начнете перекраивать свою жизнь. Что-то вот конкретно менять, расставлять, переставлять. Да, вот меняется, все меняется. Ну, действительно, очень достойный человек. И, возможно, вот эта манера рубить правду матку в лицо, вот она как раз вам и нужна. Да, вот. Жестко, четко и конкретно. Вот так вы поймете. Хотя немножко обидитесь на этого человека. Ну, это поначалу только. Дальше. Я вижу, что вы какую-то женщину будете хлестать по щекам. Может быть, кстати, в прямом смысле этого слова. Хотя больше, наверное, отыграется в переносном. Женщина, которая просто уже обалдела, оборзела. Женщина много вам крови попила. Очень много гадости вам сделала. Женщина может быть как и коллегой, так и соседкой, так и родственницей. Но она нехорошая женщина. Вы долго терпели, вы, знаете, как прощали, не придавали этому значения, вы молча страдали, да, вы никому ничего не показывали. И тут она вас доведет до такого окления, да, что вы ее просто вот будете хлестать по щекам. Опять же, не обязательно руками, да, может быть, словами, может быть, какие-то другие действия будете предпринимать. Но вы это сделаете. И это будет очень правильно. Во-первых, охладит пыл этой женщины, да, отобьет у нее всяческое желание на вас нападать. Это первый момент. И второй момент. Враги, которые более серьезные, более такие, знаете, маститые, увидев то, что вы умеете защищаться, увидев, что вы обладаете силой, что вы не терпила, они тоже от вас отступят и не будут на вас пытаться нападать. Да, вот как отойдут от вас, скажут, ой, нет, она опасная, да, она сдачу может дать, не будем ее трогать. Здесь, защитив себя от этой женщины, вы еще себя ограждаете от других людей, нехороших, недобрых людей. Ну, как-то так, знаете, да, наконец-таки покажете, что у вас и кулаки есть, и ногти, да, и что вы умеете за себя постоять. Так, еще я вижу человека, который несет к вам букет цветов. Ну, это подарок или в прямом смысле слова цветы. Букет цветов. Человеку важно, чтобы вы его либо ее простили за подарок, либо за цветы. Смотрите, с правой стороны несет. Вам этот человек нужен. Не важно, что сделал, не важно, что сделала, но этот человек вам нужен. И здесь желательно этого человека простить. Этот человек вам еще пригодится. Вот поверьте, придет тот час, придет тот день, когда этот человек вам пригодится. Надо простить. Ну, либо сделать вид, что вы простили. Да? Что я тут вас учу? Вы сами все прекрасно без меня знаете. Человек вам еще не раз пригодится. Так, здесь еще какое-то посещение, но очень похоже на больницу, да, знак медицины. Либо вашего лечащего врача, либо, в принципе, вы пойдете, да, в поликлинику, может быть, какие-то анализы будете сдавать. Смотрите, не пропускайте, не отодвигайте, это важно. Это важно. Вот что-то там должно произойти положительное для вас, потому что с правой стороны выходит. Вам обязательно нужно посетить врача, либо пройти какие-то анализы, сдать какие-то медицинские тесты. Может быть,
У вас что-то болело, сейчас прошло, вы думаете, ну не пойду, да, не пойду, ну что я пойду, у меня уже не болит. Идите, обязательно идите. Это важно, для вас это важно, для вашей жизни, для вашего будущего. Поэтому все равно идите и не пропускайте. Так, еще я вижу элемент везения. Подкова. Подкова у вас идет в дороге. Куда-то вы пойдете. Какая-то дорога, какой-то путь, поездка. Там вам повезет. Повезет, причем повезет по-крупному. Да, это крупное везение. Так, важный разговор двух женщин. Смотрите, важный разговор двух женщин о чем-то таком, знаете, вот как политика, какие-то законы, какие-то новости политического характера. Это важный разговор. С вами, вернее, какой-то очень важной информацией поделятся. И тот, кто знает информацию, тот владеет миром, да? Тот может преуспеть. Смотрите, отреагируйте правильно, примите какие-то меры. Либо воспользуйтесь этой информацией, ну, грубо говоря, для себя, да, для своего благополучия. Я не знаю, откуда у этой женщины информация, но она как бы правдивая, да, и это шанс. Это шанс, возможность, которую нельзя упустить. Так, еще куриная лапка перевернутая с правой стороны. Ваши какие-то действия, ну, чистки, например, молитвы, приведут к тому, что какое-то зло от вас отступит. Зло наведенное, сделанное, насланное, и также злые люди, да, которые могут быть для вас опасны. То есть если вы там делаете чистки, если вы проводите какие-то обряды, ритуалы, если вы посещаете храм, либо дома читаете какие-то молитвы, это все работает. Работает, и от вас зло 100% отгоняет. Кстати, не только от вас, но и от тех, за кого вы молитесь. И еще отыграется, что те, кто с вами по крови связан, да, одной крови связан, в одной родовой системе лежит. Вот от этих людей тоже. Так, в центре у меня стоите вы. В одной руке у вас шапка с длинным колпачком, а во второй руке, смотрите, огромный такой серп. Ну что, я вас поздравляю. Серп — это инструмент. Серпом обычно что? Пшеницу, да? Пшеницу собирают, ну, скашивают, в эти пучки вяжут. Но по шапке это знание, это мудрость. Это мудрость, это умение, да, умение применить свой опыт во благо себе. Благодаря своим знаниям, благодаря своим стараниям, умениям, навычкам, опыту, да вообще способностям, вы будете скоро косить очень богатый урожай. Все инструменты у вас в руках. Все инструменты. Единственное, что вам нельзя отвлекаться от себя, от своих целей, от своих планов, от своих возможностей. Потому что вижу, что вас кто-то может дергать, отвлекать, переключать внимание на себя. Либо просить помощи. Ну, ты свои дела брось, да, иди мне помоги, мне важнее, мне нужнее. Ни в коем случае этого не делайте. Сначала вы свое поделаете, потом, если у вас останется время, тогда да, вы пойдете и поможете, если этого захотите. Инструменты у вас в руках. Очень классный знак. Так, еще с левой стороны. Волк сбросит шкуру ягненка. Волк сбросит шкуру. Это мужчина. Мужчина, причем мужчина... Вы знаете, что он волк. Вы знаете, что он волк. Вы давно уже тыкали в него пальцем и кричали, что он волк. Но для каких-то других людей он все равно был ягненком. Он сбросит эту шкурку именно перед какими-то людьми, которые никак не могли поверить, что он волк. Да, вы им говорили, что этот человек плохой, это волк, это серый волк, он опасный, у него зубы острые, он там, людей кушает. А люди говорили: нет, ты что, это же этот ягненочек, такой хорошенький, такой миленький, как ты можешь, фу-фу-фу, какая ты плохая женщина, либо какой ты плохой мужчина, что ты наговариваешь. И смотрите, этот человек раскроется. И смотрите, эти же люди, они к вам прибегут и скажут: боже, как мы были неправы, там, прости, извини, мы все поняли, этот человек очень плохой. Да. Во-первых, подтвердится то, что вы говорили. А во-вторых, эти люди, они от этого мужчины отвернутся, а к вам повернутся. Может быть, это и родственники, может быть, это друзья общие, может быть, еще кто. Но вот
у вас сторонников станет больше, да, на 2 человека сторонников у вас станет больше. И вот этот мужчина, он уже не сможет притворяться ягненком, ему уже никто никогда не поверит. Вот он у вас даже, смотрите, влево смотрит, то есть он будет бежать в лес, потому что его раскрыли, все раскрыли. Ну, перед кем играть роль? Все знают, что ты серый волк, то есть плохой мужчина. Кстати, может быть, даже вы судитесь с каким-то мужчиной, и мужчина играл роль такого типа хорошего, благородного, и тоже все вскроется, раскроется, что он очень плохой человек. И он, видите, будет бежать и прятаться. Вот. А к вам люди по-другому начнут относиться, и верить будут, и жалеть будут, и даже извиняться перед вами будут. Так, еще в самом венце. В самом венце у вас очень хорошие знаки. Здесь мужчина и женщина за руки держатся. Причем женщина слева, мужчина справа. И еще у вас птичка. Но птичка необычная, какая-то экзотическая птичка. Ну, это интересно. Это интересно. Смотрите, у одних отыграется встреча с иностранцем. Не обязательно для любви, да, это может быть и работодатель, это могут быть какие-то, не знаю, там, заказчики, партнеры, просто интересные люди, да. И по райской птичке, опять же, что-то хорошее произойдет, необычное, хорошее, то, чего еще в жизни никогда не было, благодаря вот встрече, например, с этим иностранцем. Также по этой картинке я могу предположить, что здесь женщина от мужчины наконец-таки получит предложение, о котором она даже не смела, я не знаю, там, подумать, помыслить. То есть прям совсем что-то необычное. И также может отыграться как появление человека, который очень сильно преобразился. То есть, может быть, вы там не виделись несколько лет, да? В памяти у вас этот человек был, ну так себе, не очень. А тут вот прям шикарный мужчина. Кстати, возможно, что вот эти 2 образа — это один и тот же мужчина. Но что-то прям необычное для женщины, просто потрясающе идет. Вот именно для женщины. Так, мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.